Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такую вот местность. Сейчас местность покажу. Оно уже болото пошло. Такая вот местинка на сегодня. Болото пошло. Оно вдали. А тут поселение по черняхивской культуре было. А тут часть. І йде аж по отоцю. Отак усе оце поселення було по черняхівській культурі. Така от місцинка інтесна на сьогодні. Зараз буду отак от усе зігзагами ходити, все обхажувати. Які будуть находки, все буду вам показувати. Ну что, будем приступать до нашего сегодняшнего копа. А мне уже с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что он. А у нас, походу, динарик. Да, динарик. Такие вот. я його протруй, получше покажу, що воно за динарик такий такого от Динарика видало Цікавого Ну а тут баба на троні сидить походу Чистить надо, бо не очищається так. Ну що, шукаємо далі. Друзі, цю саму ямку розрив, сигнал був глибокий, щоб по голубині, то цю саму ямку далі розрив і видало таку от находочку. Ще один динарик. Такий самий, почти Только сахранчик чуть лучше Такого вот Динарика выдала Ща його протруй получше покажу що за Динарик Такого вот друзья другого замечательного Динарика выдала вот динаричек ну что шукаем дальше а мне с такой вот ямочки <клухи> дало такой вот находочка. сейчас будем дивиться что у нас за находочка ого да засила плотно что я не убьет Динаричек Походу Да, динарик Сейчас я его протру И получше покажу, что он за динарик такой. Такого вот, друзья, динарика выдала С той стороны такие вот мужик а с той стороны баба садит с цветком чисто с капустой чи с футбольным мячом на троне такая вот находочка ну что шукаем дальше а мы с такой вот ямочки не маленькая он носки тебе Да вот такой вот находочку. На Под одинарик Сейчас там дивится, что нас за один нарик Такие вот динаричек. Сейчас я его протру и получше покажу, что воно за динарик Такий Цикавый Такого вот, друзья, динарика выдала С той стороны такие вот С той стороны Такие вот Динаричек такая вот замечательная находочка! Еще видно, что на тут у нас егося дырочка вот сбоку. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки выдала очередную находочку. Еще одного динарика сейчас будем дивиться, что он за динарик такой интересный. Еще его протру и получше покажу, что он за динарик такой интересный. Такого вот, друзья, замечательного динарика выдала. Такая вот монеточка серебряная. Такая вот находочка. все, шукаем дальше. Сигнальчик был верховый, начал жменько и брать, воно так и выпало. Походу такая вот фибулка была. Такая вот находочка. шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Не маленькой. Стала такой вот находочка. Сейчас будем дивиться, что за находочка. Походу динарик. Да, динарик. такие от динарик. Красивый. Так вот замечательная находочка. дальше. Друзья, сейчас, наверное, тут шурфить буду эту ямку. Прокопал чуть дальше, еле-еле сигнальчик был на фоне. Дало такую вот монеточку. Еще один динарик. Я сейчас тут шурфить буду, это точно. шарик сейчас тут шурфану бачу, які будуть знаходки, все буду вам показувати. А мені з такої от ямочки. Маленькі. Дала таку от находочку. Зараз будемо дивитися, що вона за находочка така. Походу динарик. Да, динарик. и одинарить. Вот замечательная находочка, еще одна, динаричек. Шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дала вот такую вот находочку. В ходу кусочек сибулы. Да, кусочек сибулы. Такой вот тибулки кусочек. три булка была. Ну что, шукаем дальше. Друзья, сигнальчик был верховый. Начал жменькою брать. Оно так и выпало. Походу динарик. Сейчас я его протру и получше покажу, что он за динарик такий. Такого вот динарика выдала. Интересного. С той стороны. Такая легенда с той. Холодно, ветриван такие дуя, руки трусятся. Ну что, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Не маленькой. Дала такую вот находочку. Походу кусочек фибулы есть. Черняховской культуры. Такая вот фибулка была колысь. находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Уже темно, считай, ничего не видно. Я еще трошки похожу. Какие находочки будут, я вам покажу. Дало такую вот находочку. Фибулу и походу силу. Сила фибулка. Попружинка чуть заломлена. Ну ничего, фибулка тела. Такая вот находочка. Силу фибулку выдала. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подводим итог молкопа, 9 динариков, фибул цела куча. На терсе все по порядку, что попадалось. Конечно, не все удавалось заснять на все находочки. Такая вот штучка. Такая вот штучка. С фибулы. Позолочена фибула по золоту видно. По золоте было. Такие вот кусок фибулы. Такий кусочек фибулы. Такие кусочек фибулы. Вообще от кусочек всей было. кусок всей Такий кусок всей Такий кусок фигулы. Так. теперь сели фигулки. Кат фигулка. Такая вот фигулка. Так, ну динарики. Такие динарочек. Такие динарик. За ангелочком. Такие динарик. Походу баба на троне сидит. Такие динарик. Такие динарик. такой легенды. Какие динарики? Какие динарики? включи динарик такие динарик. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачимось на следующем уроке.